Меня зовут Кравченко Ирина. Я приехала из Луганской области, город Рубежное. И жила на микрорайоне, который в документах называется номер 10, но люди его называли микрорайон Южная, потому что это южная часть города. И через наш микрорайон дорога шла на Сыродонецк. И пока эти пытались сволочи, ДНР, ЛНР, добровольческая дивизия, расисты с кадыровцами хотели проскочить через нас, они три месяца нас разбивали. У нас на глазах. Горели дома. Убивало людей. Людей хоронили во дворах. До кладбища это было не добраться. В 2014 году у нас очень сильно разбит был железнодорожный вокзал, потому что эти сепаратисты, на тот момент, как их называли, шли со стороны Кременной. Очень сильно обстреляли микрорайон, который назывался Ленева. Это на въезде со стороны Кременной частный сектор. Там дома были разбиты, сам вокзал очень был разрушен. Но железнодорожная линия не пострадала особо. Ну, часть людей погибла. Микрорайоны этот отстроили, под, все как говорят, подлатали. Людям дома восстановили, вокзал тоже восстановили, а этих гадов отогнали. Аж Залесичанск, туда, я не помню, как там поселок этот назывался. Они еще частично жили в детском лагере, отдыха возле речки Борова, которая у нас недалеко. Их и оттуда выгнали. В лесу поставляли кучу мин. У нас люди, которые где-то в 15 16 году ходили в лес по грибы, возле села Воеводовка вот между Рубежным и Сиродонецком. два села у нас Воеводовка и Щедрищево. Так воеводовские люди ходили по грибы, и два мужчины там погибли. На какой-то растяжке подорвались. И то зашли в такие дебри, где ни дорог больших, ничего. И там это было. Столько они всего понастаили. Те, которые держали коров, ходили пасти их на выпас. Тоже, говорят, был случай, что пастух нашел растяжку. Это хорошо, что там никто не подорвался, и он позвонил в МЧС, они приехали и все это сняли оттуда, убрали. А сколько находили просто, где-то брошенные снаряды, патроны, чего только не находили мы, вдоль речки Северский Донец. У нас от рубежного до города Новодружевка мост был обычный. Так там за мостом, говорят, и возле моста столько было этих снарядов брошенных. Это сосчитать нельзя было. 24-го рано утром, где-то в полпятого утра, мы с соседкой в палате вдвоем были. Я в больнице находилась с омикроном. Еще не совсем курс лечения прошла. Это только 7 суток прошло. А курс лечения 10 суток лечиться надо было. Утром что-то бабахнуло со стороны села Варваровка. Это северная часть города. И соседка говорит, Ира, это у вас, наверное, на заводе, на полигоне. Я говорю, где завод и где больница? Тут не слышно этого никогда. Это совсем не то. Ты говорю, вспомни, ночью что-то летело тяжелое и гудело. Она, да я думала, поезд. Поезда нет возле больницы, никак не могло гудеть. Это что-то летело тяжелое. А в полседьмого утра пришла медсестра, говорит, все ходячие на выписку. Снидаем и выписываемся. И все. Город запитан был с двух водокачек. Наш микрорайон и завод «Заря», химический завод «Заря», был запитан от водокачки «Боровеньки», но ее, видно, обесточили и перестали качать. И на третий день войны уже не было ни света, ни газа, ни воды на нашем именно микрорайоне. Нас выручало то, что у соседей были свои скважины во дворах, у некоторых, и мы там воду набирали. А когда мой дом пришел в негодность, жить в нем нельзя было, мы жили в доме у знакомых, которые выехали уже с семьей. Они многодетные, верующие. Я дозвонилась с трудом к Татьяне. Она говорит, Живите сколько надо. Говорит, берите, что хотите, пользуйтесь всем. Мы не знаем, когда домой вернемся. У нас упала на меже между двух дворов. Еще у одних соседей. И так вот мы потом с сыном, когда это немножко затихло, обошли, посмотрели, какие разрушения. Все рядом ближайшие дома очень сильно пострадали после первого такого бабаха. А потом там один дом вообще через дорогу напротив нас. В него три снаряда. Через день, там, через два прилетело. Дом вообще сгорел. Ничего не осталось тоже. Там жило пять семей в свое время. Теперь этого ничего нет. Но люди там, слава богу, хоть из этих домов успели уйти. А сейчас я даже не знаю день. Я только вот знаю, что бывший директор школы, дом по дианале от нас через дорогу, что я говорю, за 40 минут сгорел. В соседнюю квартиру влетела, они с мужем еле выскочили. Сын у них жил в отдельном доме. Но тот дом тоже сгорел. Это на моей улице, что же, только немножко дальше за школою. У нас на глазах попала соседки одной, дом выгорел дотла. Ничего не осталось. Потом эти, которые еще одни соседи, же, говорю, на четыре квартиры дом был. Там тоже за 40 минут дом сгорел. А провода все, которые, вот когда кассетные снаряды падали, их вообще потрощило в такие куски, это просто куски проводов валялись по полметра и чуть больше. В центр города кое-когда прилетала. Ну, под сами обстрелы я еще не попала, но я уже видела это. Дым коромыслом горела, Даньки на предприятии сына моего Данила. Он на РКТК, это Рубежанский картонотарный комбинат. Там постоянно полыхало. Склады горели, производственные помещения горели. Ужас, что было. Нам даже на наш микрорайон это было видно. Не то, что там, когда идешь где-то ближе. Я же говорю, в моем доме уже жить нельзя было. И когда мы жили у знакомых, у них подвала не было. Мы просто сели между двух сарайчиков. А на улице было минус 17, когда минус 20. Накушкайся и стоишь еще поверх одеяла, накроешься и смотришь в небо, откуда летит. Посидели в доме, пока вроде не сильно бахкало. А как сильнее бахкает, и дом подпрыгивает от такой стряски. Стояли между двух сараев. Как говорят, между курятником и коровником. Пока мы там были, в этот дом не попало. Но сзади нас соседняя улица горела постоянно. И мы потом, ну, когда более-менее вроде затихало, ходили смотреть. Может, думаем, может там кому что помочь. Потому что Соседей уже некоторых там не было. У кого был свой транспорт, выехали. Оставались только те, как говорят: безлошадные, у кого не на чем ехать. Иногда привозили из Сыродонецка хлеб. Там на предприятии Азот пекарня стояла, и на азоте еще было электричество. Все печи в наших городах на пекарнях электрический хлеб. Без электричества выпечь нереально. И они туда иногда, под, как говорят, обстрелами приезжала машина, а дорога это постоянно обстреливалась. И потом люди, которые взяли на себя, так сказать, обязанность помогать соседям, получали эти продукты. Если хлеб был, то хлеб делили, бывало даже на четыре части. Это такая небольшая буханочка серого хлеба и на четыре. И на каждую семью четвертину. Ну, консервы привозили волонтеры. Раздавали тоже, в зависимости от того, где каких продуктов, чуть больше, делили все. Было такое, что сахар килограммовые пачки привезли и они их разделяли, развешивали просто эти люди сами. Понемногу каждому. Когда мне одна женщина рассказала, что случайно узнала от кого-то, что в городе только один врач или двое осталось всего и пару или тройка медсестер, которые не бросили людей, остальные все удрали. И мэр города спрятался в селе, севернее от Варваровки, со списками бывших оточников и тех, кто служит в ЗСУ. А потом, когда эти гады зашли в город, он эти списки им отдал, и они ходили по адресам. И мне сын потом говорит, мама, хорошо, что вы выехали. А то бы и вас там бы убили со всеми теми под раздачу. Мне настолько было плохо перед тем, как мы выехали, у меня чуть инфаркт не случился. Потому что мне было страшно. Я до дочки не могла дозвониться, связи не было. У нее двое детей. Информации нигде никакой. А информация о выезде, якобы, с города началась только после 20 марта. И когда наш обл голова стал писать из Днепра, что я людей вывожу, вы меня извините, я бы ему бороду выдрала за эту брехню. К нам, когда первые две машины волонтеров приехали с продуктами, люди стали спрашивать: людей, когда будете возить? А у нас не было, говорит, распоряжений на вывоз людей. И у нас многие люди не знали, куда деваться, у кого нет своей машины. Люди не знали, куда ехать. Железная дорога не работала, ничего не работало. У нас на второй день военных событий этих всех уже даже автобусы по городу не ходили. Уже ничего не было. Если тебе надо было зачем-то еще добраться в центр города, снять деньги с банкомата по карте, или какие-то лекарства докупить, потому что у нас единственная аптека, и то уже почти в ней ничего не было, продуктов еще каких-то докупить, в центре еще магазины кое-какие работали. Пешком, только пешком. Больше никак с нашего микрорайона нельзя туда было добраться. А он зато пишет, что он людям помогал. У меня у подруги дочку принудительно вывезли в Россию с ребенком. Мы в очередной раз с сыном пошли пешком к этому бомбоубежище, там как бы центр, куда подвозили продукты. Узнали, что продукты должны в очередной раз сейчас привезти, и потом будут забирать людей. Мы ж не знали, вещи с собой никакие не брали. Мне сын говорит, мама, давай бегом. А у меня уже от нервных стрессов, я уже ногами не могла нормально ходить. Он меня за руку и потащил. Мы забрали в рюкзаках, там кое-какие вещи были по чуть-чуть, и Документы, всего лишь паспорт у него, у меня, у меня еще пенсионная, все. Когда наш дом был под обстрелом, я даже своей медицинские не смогла, ни свою, ни сына карту забрать. Оно все осталось в квартире. Собаку с трудом еле отстегнула во дворе, чтобы она не на привязи погибла. Ни кота не смогли. Кот от выстрела и всех разрывов снарядов в соседнем дворе в дровах спрятался. И я уже его не могла вытащить. Кот боялся вылезать, а я уже просто не могла стоять его пытаться вызвать. Он уже не вылезал оттуда. Испугался. Даже на том доме, где мы жили временно, собака выходила только ночью и то воды попить. Она уже есть не хотела, ей страшно было, она все время пряталась. Когда мы выезжали на этих маленьких таких бусиках, сзади падали снаряды. Мы это отчетливо слышали. Даже водитель и с ним сопровождающий был военный. Они все время ругались и говорят, черт, говорит, опять чуть не попали. Я, когда мы с Родонецк уже доехали, там немного останавливались, чтобы проверить, там что-то с колесом осталось на нашем бусике. И он вышел, водитель говорит, ну еще чуть-чуть бы могли бы колесо, говорит, отбить нам. Поэтому я даже не знаю, как оно там. Мы когда вышли уже, нас вывезли в Лисичанске, называется село Малая Золотаревка. Оттуда дизелем до Славянска мы потом добирались, чтобы там сесть на поезд на эвакуационный. И мы даже не знали, когда мы поедем. точное время никто не говорил. Просто сказали, будет объявлено. Просто сидите и ждите, когда будет подан, говорит, дизель-поезд. На нем поедете до Славянска. Ну и мы сидели все и ждали. А потом уже, когда в Славянске мы погрузились, и то погрузка была, еще та. Приехал поезд, два вагона плацкартных, остальные все вагоны были купейные, в купейные никого не пускали. И когда нас осталось на перроне около 20 человек, которые не влезли в эти два плацкартных, и с нами был этот же волонтер, который сопровождал. Он начал стучать во все купейные вагоны. И выходит с одного проводница. Чего вам треба? Он говорит, людей заберите, осталось чуть-чуть. У меня купейный. Он говорит, а мне то что? Мне говорит, сразу позвонить, чтобы вас уволили. Людей надо вывозить. Вы зачем приехали с такими вагонами, в которые вы не хотите людей забирать? Мы зашли, они пустые были. Возвращаться некуда. Дом уже тоже разрушен. Но у нас же еще кладбище было. С одной стороны обстреляно, с другой стороны оно горело три дня. Кладбище находится между сосен. Можете себе представить? Три дня сосна горела на кладбище. Там даже и памятники все разрушили. А у меня там почти вся родня. А еще одно кладбище, оно за объездной дорогой городское большое, по нему танками прошли. У меня там дед похоронен, который Великую Отечественную служил. Дядя, мамин брат старший, там с женой лежит. Еще кое-какие. Хочется поехать и поправить хотя бы. А так ехать некуда. В городе все разбито. Там даже если приедешь, там нет ни света, ни воды, ни газа. Как жить? Где жить? Не в землянке же. Там вообще нереально.